Коли я прочитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну, ну, скільки б можна було всього зробити, на секундочку. Бюджет України десь там 40 чи 50, чи 60 мільярдів щось таке було, поняли? На рік. на рік. А тут витрачається мільярд Росії, мільярд в день на війну. Мільярд. А це можна було. І взагалі, я так хочу, щоб це до росіян дійшло, руські. у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого, на Риште цех то есть вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Тут газ везде подключила, то ли это везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, вы завоевать и так дальше. То есть... Может, могла вообще очень классная страна быть с такими возможностями. Но, блин, власть... Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доправ... доказывать какие-то там, блин, уса, бандеровцы, Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. И я, я, как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, они вообще не интересно ни на кого нападать. Им интересно только защищаться, потому что в первую очередь экономически развивается. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты. Причем очень сильный. Жесть какая-то. Короче, люди с промытыми мазами. Короче, друзья, надеюсь, это где-то я знаю, что это видео нарежет, выставлять его, але это просто треш.